Всем привет! Хочу показать вам, в что превращается наша природа. Смотрите. Посадка вообще, блядь, с каждым днем она. Фу, блядь, с каждым годом. Снизу жгут. Сверху какую-то хуйню постоянно сыпет. Белую ходишь тут как будто на этом работаешь. Где там муку? На мельнице, о, блин. Иди, иди уже. Жрете всякую хрень. Вон, валяется всякая байда. Давайте пройдемте. Вон, ни одного дерева, ни одной почки. Все. Все, блядь. Вот гнездо было. Птицам скоро жить негде будет. Гнезда вить. Давайте пошлите, хватит ночевать. Идем, шмондики. Вставай давай. Пошлите. Одни идут, третьи стоят. Давай, шмондики. Ну вы удумали бодаться здесь? Вы чё, глаза хотите повыкалывать себе? Давай пошли, уголёк. Все ушли уже, давай, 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 уголёк, не стой, пошли. Ну, ни одного дерева в этом году. Вообще весь сушняк остался только. А ещё... Всю зиму приезжают, пилют, блядь, на дрова. Все стоит, все. Ни одна, вся посадка скоро упадет вообще. Здесь вот вроде почечки еще есть. О, смотрите. Я сейчас вам покажу, вот. Ну ладно, я сейчас вон там покажу. Вот сыпет вот эту хрень какую-то нам на башку. Шундик, давай пройди. Пройди. И вот еще из-за чего. Вот оно, вон оно, все дерево сожрало ее. Вот, вот это вот. Желтое, оранжевое или, блядь. Вот оно потом покрывается. Вот, пожалуйста. Все деревья вот в этой хрени желтой. И они начинают сохнуть, она ее как будто жрет, высасывает из нее всю жизненную энергию. С дерева. О. Где она там? Где? Где она? Вон, все дерево желтое стоит, оранжевое, блядь. И вот сушняк весь. Кнопа, идем давай. Кнопа. Кнопарик. Идем, а? Кноп. Идем. Идем. Вот что я и хотел вам показать. Экология. Кто вот за этим смотрит? Никто, наверное. Всем похеру. Ладно, давайте пойдем увидимся.